Пидорас ты ебаный, сука. Твою мать, блядь! Top of your screen, because the unbelievable is headed straight for the camera lens through which you are looking. Nobody was seriously... Ой, зараза! О, попала. Ай, ебать, трулюся, блядь! Опа! Бля, ну ты... Ёб твою мать, а! Ты смотри, как мы. Блядь, там люди плакать там.
Ёбаная тварь, блядь! Это пиздец вообще, это пиздец просто. Это года, 60-го, не помню. Там бродяг маленький, один хозяин. Все, внутри охуенно, блядь. Ёбаный в рот. Блядь. Пизда.
Őkre vártak, egy hókotró érkezett, hogy felszórja az utat. A csúszós úton azonban ő sem tudott megállni. A vezető hiába fékezett, a hókotró belerohant az úton álló autókba. Az emberek Ну ебанулись, что ли? Да мне сердце отбивается, как она ездит. Ох, бля. Расхуярил все машины. Долбоёб.
Серег, они меня заебенили. Пошли ебало, набьем этому уроду, блядь. и 12 километров. После подведения итогов всех победителей наградили кубками, медалями, грамотами и ценными призами. Специальными призами. Да, надо было один доставить. Мы Рома неделю не махали. Да? Да. Надо было